Доброго дня, милые друзья! Сегодня у нас балычок. Такой мы его спецами натерли, чесночка, будем его в маринаде. Оно получается очень вкусное. кипящую воду обвертаю очень много кульков, кульков 5 и ставлю на 2 часа. Так как это у нас получается лопатка, чешия, хрю-хрю. И, -хрю, короче говоря, она дуже мягкая, дуже вкусная и дуже полезная для нашего здоровья. Вот такие лайфак. Рекомендую обожаю ганного насред. До побачення.